Здравствуйте, на телеканале «Новый век». Программа «Вызов 112», в студии Матвей Опросин. И сегодня мы расскажем о вечернем переполохе в магазине по улице Декабристов. Давай быстрее вези меня! Все, исполняю. Давай вези, сейчас исполню я тебя. Задержанный мужчина распугал и продавцов, и посетителей. Разбивал стеклянные двери и обчищал кассы в закрытых кафе. В полицию поступило 3 схожих сообщения по фактам краж из кафе. Полицейские Казани задержали подозреваемого в серийных кражах. Очередной провал. Не боишься, что он сейчас провалится? Может быть, и дальше провалится. На улице Петра Витера вновь обрушился асфальт после ремонта. В дорожную яму угодил КАМАЗ. Об этом и не только прямо сейчас. Распугал и продавцов, и покупателей. Дракой и вызовом полиции закончился визит нетрезвого мужчины в шоурум на улице Декабристов. По рассказам сотрудницы магазина, посетитель вел себя неадекватно, причем уже не в первый раз. С чего все началось и чем закончилось, расскажет Нафиса Минязова. Этими кадрами поделились очевидцы. Как выяснилось, парень одной из сотрудниц шоурума, не дожидаясь полицейских, напал на буйного посетителя. На то, говорит, были веские причины. Нормально объясняли молодому человеку. И не первый раз, раза 3 уже, наверное. Он просто, видимо, вот и все. Все прекратилось с приездом патрульного экипажа. Полицейские начали выяснять, в чем же причина конфликта. Люди указали на посетителя магазина, который вел себя довольно вызывающе. Зашел в магазин, пролил пиво, и тут они вызвали ГБР, короче. Вот и все, что произошло. Ни с кем не ругались? Немножко покричали, что-то там. Однако девушки рассказали, что это не первый визит странного мужчины в их заведение. Приходит, начинает мерить женские вещи. Начинает буянить, хамить, матом ругаться на нас, оскорблять. При этом говорить, что он там крадет вещи в других магазинах. Имеется в виду, он крадет вещи и хочет нам продать. На то, что мы говорим, мол, нам не нужны ваши вещи, покиньте помещение, он начинает огрызаться. Выходит на крыльцо, начинает пьянствовать. Также пугал наших покупательниц. Также, добавили, он угрожал им расправой. В итоге предполагаемый дебошир напугал как сотрудниц магазина, так и покупателей. Сам же задержанный ничего плохого в своем поведении не видел. Я не наркоман, я просто пьяный сегодня. Давайте, у меня времени мало, короче. Давайте вопрос. Да, тороплюсь, у меня люди ждут. Куда? Люди с Москвы приехали, куда я тороплюсь? С аэропорта. А вы меня задерживаете за просто так. Мужчина был уверен в своей безнаказанности. Если что, у меня больной карточка есть еще. Вот такая тема, да, прикольная? На учете у кого не состоит. Никого не уставим. Короче, всем привет, братва! Какое наказание понесет задержанный мужчина, скорее всего, уже решит суд. Станут ли полицейские привлекать к ответственности другого парня за совершенный самосуд? Вопрос открытый. Давай быстрее вези меня! Все, исполняю. Давай вези, сейчас исполню я тебя. Нафиса Минязова, Константин Бушуев, вызов 112. Он разбивал стеклянные двери в закрытых кафе, обчищал кассы и повторял это снова и снова. Подозреваемого в серийных кражах задержали полицейские Казани. Оказался 19-летний парень, который обокрал несколько заведений в общей сложности на 25 тысяч рублей. Его действия попали в объективы камер видеонаблюдения. Запись посмотрела Вероника Гайнуддинова. Он не взламывал замки и не вел себя тихо. Вместо этого брал большие камни и разбивал стеклянные двери. Выбирал, как правило, кафе. В один день шумом и грохотом он проник сразу в 3 закрытых заведения. Несколькими днями ранее в отдел полиции Ямашевский поступило схожее заявление от представителя кафе, расположенного на улице Абсалямова. Общая сумма причиненного материального ущерба по всем установленным эпизодам составила порядка 25 тысяч рублей. Пока предполагаемый злоумышленник тратил деньги на собственные нужды, полицейские восстанавливали общую картину и очень скоро вышли на след парня в маске. В ходе оперативно-розыскных мероприятий сотрудники уголовного розыска отдела полиции «Московский» задержали предполагаемого подозреваемого. Им оказался 19-летний ранее судимый житель Казани, который сознался в содеянном. По данным фактам возбуждены уголовные дела по признакам преступления, предусмотренного статьей 158 Уголовного кодекса Российской Федерации «Кража». На время следствия в отношении подозреваемого избрали меру пресечения в виде подписки о невыезде и надлежащем поведении. Вероника Гайнуддинова, Айрат Назипов, вызов 112.
Госавтоинспекция Казани отменяет левые повороты на пересечении улицы Назарбаева и Хади Такташ. Теперь водителям, едущим со стороны улицы Техническая, придется проехать дальше до улицы Ботанической, повернув направо, сделать крюк. Водителям с противоположной стороны дороги теперь следует поворачивать налево уже на Павлюхина, чтобы попасть на улицу Хади Такташ. Им необходимо проехать по улицам Шаляпина, Ботаническая и Дальняя. Сотрудники ГИБДД в Набережных Челнах установили личность водителя, который перевозил пассажира на крыше своего автомобиля. Небезопасную поездку засняли на телефон очевидцы и выложили в социальные сети. Автоинспекторы нашли как машину, так и героев видео. В итоге 20-летний водитель и 19-летний пассажир были привлечены к административной ответственности. Уборочный КАМАЗ провалился в дорожную яму этим утром на улице Петра Витера. Под задним колесом водовозной техники обрушился недавно уложенный асфальт. Как говорят автомобилисты, эту дорогу после ремонта открыли всего 2 дня назад. Айрат Назипов был на месте происшествия и узнал подробности. Работ уже не было, с воскресенья дорога открыта. Отремонтированная дорога на улице Петра Витера, по рассказам очевидцев, прожила без происшествий всего 2 дня с момента открытия. Утром по правой полосе проезжал так называемый КАМАЗ-пылесос. Транспорт, груженный водой, чистил дорогу, пока его заднее колесо не провалилось в яму. Не боишься, что он сейчас провалится дальше? Может быть, и дальше провалится. Глубину провала никто точно не знал. Высказывалась версия о 6 метрах. Чтобы асфальт не обрушился дальше, КАМАЗ хотели вытащить с помощью тяжелой техники. Правда, затем рабочие передумали и стали искать новые способы решения проблемы. В причинах произошедшего еще только предстоит разобраться. Стоит отметить, что это уже не первый случай обрушения асфальта на этой улице. В мае прошлого года на противоположной стороне дороги также после ремонта образовалась большая яма. Тогда причиной провала дорожного полотна стал прорыв водопровода. Айрат Назипов, Наиль Абдулин, вызов 112. Жизнь 59-летнего водителя «Шевроле Нива» унесла авария в Апастовском районе на 9-м километре автодороги Каратун-Черемшан. Мужчина, по предварительным данным, превысил скорость, не справился с управлением и вылетел в кювет. Машина перевернулась, спасти водителя медикам не удалось, он погиб на месте происшествия. По данным сотрудников ГИБДД, автомобилист не был пристегнут ремнями безопасности. Kia и Opel столкнулись вечером на Аметьевской магистрали. От удара немецкую иномарку отбросило на отбойник. Автомобиль получил сильные механические повреждения. Никто из водителей не стал обращаться к медикам. Оба остались дожидаться сотрудников госавтоинспекции на месте. Рено и Kia не смогли разъехаться утром на улице Боевая. По предварительным данным, водитель последний начал притормаживать перед поворотом. В итоге удар пришелся в заднюю часть машины. В происшествии никто не пострадал. 6-летний мальчик едва не стал жертвой разборок между соседями. Один мужчина стрелял в машину другого, когда рядом находился ребенок. Он лишь чудом не пострадал, что стало причиной накаленных отношений между живущими рядом семьями и как они собираются решать конфликт, узнавала Наталья Мезина. Вот ущерб. Сосед стрелял по машине. Вот разбил. Ребенок играл с собачками вот сзади машины. Мог и в него попасть, зацепить. Разбитая машина и напуганный 6-летний сын стали уже последней каплей для семьи Матыгуловых. Терпеть дальше издевательства соседа не могут, боясь за жизнь своих детей. Слышал звук, а там, оказывается, в машину стреляли. А я не знала, что это в машину стреляли. Сейчас я не могу спать уже. И в том году, и в этом году я постоянно смотрю. Не дай бог он зайдет. Не дай бог он всех перережет. Ну, уже страшно. С таким соседом вообще страшно. Со слов главы семейства, сосед терроризирует их уже несколько лет. Рассказывает, что мужчина перерезал электрические провода, протыкал у машины колеса. Вот 2 года назад он разрезал у меня на «Газели» резину. Заднее колесо он просто проткнул. Я его поменял и поехал. А переднее у меня выстрелило вот... буквально вот там где-то. По их словам, он даже узнал адрес их городской квартиры и перерезал все в электрощите. А чтобы следить за их жизнью, за городом, он прорезал в своем сарае окно. Но Матыгулова его прикрыли импровизированной занавеской снаружи. С мужчиной поговорить не получилось, был на работе, но его супруга ответила на вопросы. Не стрелял, он из рогатки просто выстрелил, чтобы как-то они отреагировали. Но попал, наверное, в машину. Я не видела сама, куда он стрелял. Никакого там ребенка не было. То, что они несут, это вообще чушь какая-то. Они там говорят, у него 3 жены туда-сюда. Зачем это им надо? Вот, выяснять во все это лезть.
это лично нас только касается. Она также рассказала, что Мутыгулову не дают им спокойно жить, постоянно устраивая шумные посиделки с друзьями, закидывая все вокруг бутылками и играя с детьми в футбол во дворе своего дома. Чтобы разрешить конфликт, привлекли участкового. Уже в понедельник их вызвали в участок. Но по словам супруги, ее муж также намерен писать заявление в полицию на заявителей. Наталья Мезина, Нафиса Минязова, Эгуль Яблонская, Рафаэль Ракипов. Вызов 112. Это все, о чем сегодня мы успели вам рассказать. В студии был Матвей Опросин. До встречи и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.